Здравствуйте! Сегодня я вам расскажу о лучшем лекарстве от кашля для деток, у которых нет аллергии на мед. Вот редька среднего размера, кружечка. Обрезаем немножечко хвостик, чтобы вставала вот сюда. Отрезаем крышечку и ножичком выбираем серединку. Вот мы вырезали вот так вот ножичком серединку. Берем медик натуральный, не магазинский. Смотрите, какое разнотравье у нас медик вкусный. Мы его и с молочком делаем. Хорошее лекарство. Да, когда температура ребенка, мед, молоко. Молоко нагреваете до температуры примерно 70 градусов, 60. Туда ложку с бугром, можно 2 неполных ложки меда. Вот, делаете мед в это молочко и где-то грамм 20 масла на кружку. И вообще вкуснятина и от кашля, и от температурки. Вот у нас отличный медик. Мы вот это все сделали, ровненько поставили, крышечкой накрыли. И минут 20, часик оно постоит. Ну, смотря какая редька. Если редька свежая, эта редька уже немножечко подсохшая, но уже весна как скоро. Поэтому редька уже... Когда это осенняя редька, так оно хорошо или хорошо хранится. Ну, тут с часик, наверное, подождем и посмотрим, что у нас будет внутри. Ну вот, и прошло часик. Смотрите, что у нас получилось. Сверху сок. Вот это и есть лекарство. Мед опустился на низ. Редька черная дала сок. Причем даже немножко сок пошел через наш хвостик. Вон на дне есть. Это тоже, это все будет питься. И ребеночку давать по 1-2 чайных ложки. Можно до еды. Только после этого обязательно рот нужно прополоскать, потому что это мед. Все-таки мед разрушает зубную эмаль. Вот так как-то. Будьте здоровы!